Вот зима уже прошла, дождь миновал, перестал. Цветы показались на земле, время пения настало, и голос горлицы слышен в стране нашей. Смоковницы распускают свои почки, виноградные лозы, расцветая, издают благоухание. Вновь земля ожила, и сады в белоснежном цветении. Зеленеют сережки на шелковых ветвях берез. Эта новая жизнь подтверждает твое воскресение. Это все в честь тебя наш прославленный дивный Христос. Греет ласково землю весеннее солнце лучистое. А сегодня особенно чист голубой небосвод. Сотвори во мне сердце такое же чистое-чистое. Пусть всегда в нем твой образ смиренный и кроткий живет. С новым чувством восторга я верю в твое воскресение. Всюду чувствуется жизнь, восхищаясь прекрасной весной. И в душе у меня благодарность и благоговение, и святое желание колени склонить пред тобой. Псалом 64, 10 стих. Ты посещаешь землю, утоляешь жажду ее, обильно обогащаешь ее, потоки Божии полны воды. Аминь. Слава Богу.